Всем привет, ребята! С вами снова Бомбастер. И сегодня я вам покажу несколько крутых построек в Майнкрафте. Итак, первая постройка — это вот такой небольшой диван. Для этого нам нужно вот такая плоская искаженная гифа. Но не обязательно из этого дерева. И вот так строим 6 блоков в должину. И вот так 2 ряда. А следующий ряд поднимаем на 1 блок. Теперь берем люк и вот так их размещаем. Вот так и вот так. А сюда по кнопке. И выходит вот такой небольшой диван. Дальше у нас идут стулья. Чтобы построить вот такой стул, вот такой, нужно только люк из искаженного дерева. Ставим это вот так. Ой, это нужно сломать. Сюда. И нужно еще вот так, чтобы была спинка. И выходит вот такой стул. Ну или можно же это сделать вот так. И, кстати, не забывайте ставить лайки под видео, под каждое видео. Дальше идет вот такой стул. Похоже на предыдущий, только немного не такой. Для этого нам понадобится люки из багрового дерева. Ставим вот так люки. Сюда посередине полублока из багрового дерева, из багровой доски. И теперь сюда. И выходит вот такой стул, на котором можно тоже сидеть. И дальше идет вот такой маленький стул. Чтобы его сделать, для этого нужны багровые люки и багровые плита. Берем вот так, сюда полублок, сюда люки, сюда люк. И выходит вот такой стул. Это такой маленький, типа пуфик. Итак, вы подумаете, что это все, но нет. За стеной есть еще 2 постройки. Они уже более большие и тяжелее строятся. И чтобы их построить, это камины такие. Вот такой больше светлый камин и вот такой темнее. Чтобы построить первый камин, вот этот светлее, нам нужны вот такие инструменты. Это искаженное дерево, плита из искаженного дерева, базальт, почва души, железные решетки, незеритовый блок и зажигалка огнева. Берем вот так 3 блока, ломаем и ставим сюда незерит. Дальше ставим 3 блока в высоту, искаженное дерево. Дальше сюда и сюда искаженные полублоки. И вот так. Здесь нужно вот так сделать. И сюда поставить. Дальше все еще легче. Нужно поставить просто базальт вот так. Сюда поставить полублоки и вот так, типа та труба, с которой выходит дым. Теперь нужно только подожечь камин и все. Можно сделать эту вытяжку дольше.
Можно дольше, можно короче, смотря какой у вас дом. Дальше для вот такого камина нужны вот такие вещи. Огниво, базальт, незеритовый блок, серая шерсть, наковальня. Тогда вот это заборы. Нужно заборы из кирпича из Нижнего мира. Дальше серый бетонный и почву душ. Первое, нужно сломать 5 блоков и их застроить незеритовыми блоками. Дальше вот тут сделать 3 блока песка душ. Дальше нужно вот так поставить базальт по 2 блока в высоту. И вот сюда забор. Дальше вот сюда и сюда нужно поставить незеритовый блок и на них наковальни. Вот здесь нужно поставить шерсть, а здесь серый бетон. Вот так. И теперь осталось только подожечь. Вот так и выходит вот такой камин. Ну вот и все, я показал вам немного классных и полезных построек. А если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был я, Бомбастер.